Башкирский государственный педагогический университет имени Мифтахетдина Акмуллы на протяжении 55 лет готовит высококвалифицированных педагогов. Ценя традиции учительства, вуз уже 10 лет проводит межрегиональный конкурс «Лучшая педагогическая династия». Ведь династия в педагогике – это свидетельство искренней веры в профессию учителя, ее первостепенную значимость. Россия славится учительскими династиями, не исключение и наш Башкортостан. Ведь учительская профессия – одна из самых уважаемых в нашей республике. В 2021 году обладателем гран-при в межрегиональном конкурсе «Лучшая педагогическая династия» стала династия Исламгуловых. Общий педагогический стаж этой семьи составляет свыше 800 лет. И, конечно, в этой учительской династии есть учителя, работавшие в годы Великой Отечественной войны. Сегодня герой нашего рассказа Махмуза Афтаховна Исламгулова. Махмуза Афтаховна родилась 21 февраля 1936 года в селе Кусеево Баймакского района. В семье было 4 детей. Это время было очень трудным, и поэтому Махмуза пошла в школу только в 10 лет из-за нехватки одежды. В памяти нашей героини осталось многое, связанное с войной. На их долю девчонок и мальчишек военного времени выпало трудное испытание. Не стану описывать все, что перенесло это поколение взрослеющих подростков. Потерю близких, голод, изнуряющий труд. Да, это было очень сложно. Но главное, что в это же время они продолжали свое образование. Кто-то учился в школе, кто-то поступил в специальное среднее училище, техникумы и высшие учебные заведения. Война. 22 июня 1941 года. Репродукторы прокричали это слово, и страна закружилась в смертельной карусели. Пришла война и в Баймакский район. Властно постучались в дверь: «Кто может держать оружие, выходи!» И вышли все. Встали стеной наряду со всеми и учителя. В этот момент учитель и война оказались лицом к лицу. На фронт из Кусеевской школы ушли многие учителя-мужчины, которые мечтали дать хорошие знания своим ученикам, воспитать их достойными гражданами своей страны. Но война внесла свои коррективы, и поэтому всем учителям пришлось поставить свои мечты и желания на второе место. Они воевали, делали все для победы, не задумывались о своем здоровье, о своей жизни. Они думали о нас, о будущем поколении. Они просто хотели спасти страну. В тылу чувствовалась нехватка учителей. Тогда моя сестра Гафура Афтаховна Исламгулова и 2 мои тети, Сакина и Ямига, пошли преподавать в школы нашего района. Они ускоренно окончили курсы по подготовке учителей в Тимясово. Все мужчины ушли на войну. На плечи женщин, стариков и детей легли все трудности. Нам, детям, пришлось несладко. Война отняла наше светлое и радостное детство. Мы работали наравне со взрослыми. Помню, маленькими ручонками пропалывали от сорняков огромные поля пшеницы. Вместе с учителями собирали и готовили на сушку лекарственные травы, а потом отправляли в Тубинское. Мы, дети войны, как могли приближали победу, в меру своих, хоть и маленьких, хоть и слабых, сил. В военных условиях советской школе предстояло продолжить всеобщее обучение детей школьного возраста, придать преподаванию большую идейно-политическую направленность, обеспечить необходимую физическую подготовку и участие молодежи в общественно полезном труде. Также наладить труд школьников на предприятиях и в сельском хозяйстве. Со всеми этими сложными задачами учителя справились успешно. Гафура рано начала преподавать. В 1943-м ей ведь было всего 16 лет, ее педагогический стаж – 39 лет. Гафура много работала в поле. В те трудные годы сестре вместо зарплаты выдавали пшеницу и рожь. К мельнице выстраивалась целая очередь, но жернова быстро мололи зерно. Испачканная мукой, уставшая и радостная, сестра наша привозила нам домой хлеб и только какую-то часть увозила с собой. Я очень благодарна ей. Она маму и нас не забывала, старалась хоть чем-то помочь. Именно под ее руководством в сельской школе активизировалось тимуровское движение.
Они заботились о престарелых, ухаживали за маленькими ребятами, носили воду, кололи дрова, писали письма на фронт. Она тогда стала родным человеком для многих семей. В военные годы школа пережила немало трудностей. Учащиеся с 1 по 4 классы учились в одном деревянном здании, в соединенных двух классах. Не хватало карандашей, тетрадей, учебников, перьев. Их привозили из Магнитогорска. Тетради доставались лишь листочками, а карандаши делили на части. В военные годы, как сегодня, не было ранцев и портфелей. Мамы сшили детям обычные тряпочные сумки, которые после первых же разборок с озорными ребятами теряли свою форму или рвались. Одежду носили ту, которая оставалась от старших братьев или сестер. Все делились одеждой, обувью и даже едой. Помню, как по радио начали передавать, что войны больше нет, и все стали бегать по улицам деревни и стучать в каждую дверь, заходить в каждый дом с этой радостной вестью. Кругом все кричали: «Победа!». Несмотря на все трудности в учебе в годы Великой Отечественной войны, Махмуза Афтаховна сохранила любовь к учебе и уважение к труду учителя. И она поступила в педагогическое училище. Дорога, очень дорога мне моя родная земля и мои люди. Удивительной доброты, целеустремленные, порядочные, трудолюбивые. Я вспоминаю каждого из них. Я хочу, чтобы ничего не исчезло бесследно, чтобы осталась память в наших сердцах о людях, отдавших жизнь за Родину, о людях труда, живущих рядом. Я горжусь своими земляками. Нам есть с кого брать пример. Труд учителя благороден и прекрасен. Великое счастье встретить учителя, который учит доброте и справедливости, учит быть человеком. Педагогический стаж учительской династии Исламгуловых достаточно велик. И я могу с уверенностью сказать, что все годы достойной их работы прошли не напрасно. Я надеюсь, что рассказанное мною сегодня поможет будущим педагогам осознать всю значимость профессии учителя.